Йо. Да, это оператор. Вы все его уже знаете. А если не знаете, то вам нужно подписаться на канал и посмотреть все мои видео по SSB2. Ладно, оператора вы знаете, но что вы знаете о нем самом? Скорее всего, почти ничего. И сегодня вы узнаете, кто же такой оператор на самом деле. Ставим лайкос и погнали. Оператор — это мой клон. Да, это не шутка. Мне просто надоело снимать, а сторонний оператор — это слишком сложно. Пришлось бы ему объяснять, как нужно снимать и вот это вот все. Поэтому я решил, что мне нужна моя копия. Нашел в своем шкафу устройство для клонирования и создал своего клона. Все просто. Естественно, он похож на меня. Это же клон. У него даже есть своя утренник и свой канал, на котором уже почти 10 тысяч сабов. Короче, вы поняли. Моя почти абсолютная копия. Только разговаривает он меньше. Как вы уже догадались, оператор живет здесь. Да, это тот самый подвал из видео с румтуром. И если вы его еще не видели, то оно вот тут. Идеальное место для такого персонажа, как оператор. Здесь есть все для его круглосуточного сычевания. Здесь у него есть лежбище, есть место для пеки, где он, как вы можете заметить, как раз и занимается сычеванием прямо сейчас. Отстань от меня. Естественно, он немного недолюбливает, когда на его территорию проникают незваные гости. Выйди отсюда. Меня он еще терпит, ведь мы с ним братья, братаны, братанчики. Слышь, заебал. Оператор, конечно, любит почилить дома, но иногда ему приходится выбираться на поверхность. Естественно, причина может быть только одна. Да, вы все правильно поняли. У него нет выбора, ведь он оператор. Но не спешите его жалеть. Ему очень нравится то, чем он занимается. Всем, даже клонам, иногда нужно отдалиться от всех и позалипать в Соляново. Поэтому оператор из говна и палок сколотил себе домик рядом с речкой. В смысле из говна и палок? Домик так себе, но оператор у нас спартанец, поэтому плохие условия ему не страшны. Ты чё охуел? Знаете, с тех пор, как я набрал 10к, я стал считать себя самым лучшим ютубером по SSB2 во всей вселенной. Но оператор говорит, что я олух и зазнался. Дебил. Я считаю, что он не прав и просто мне завидует. Заебал.